Здравствуйте! Сегодня я хочу вам показать, как шумит на большой скорости на полном приводе раздатка ГАЗ-66. Вот, вероятно, слышите гул. На заднем приводе ее вообще не слышно, конечно. Просто я сейчас отдал на балансировку задний кардан и еду на подключенном полном приводе, то есть, то бишь только на переднем мосту. Звуковое сопровождение сразу появилось. Я, конечно, не знаю, это конкретный дефект данной раздатки, либо это присуще всем раздаткам от 66-го. Ну, что есть, то есть. В общем, я до этого, конечно, на такой скорости на полном приводе никогда не ездил, поэтому на этот шум внимания не обращал. Сейчас вот мы едем где-то вот у нас 90 км в час, и звуковое сопровождение от раздатки присутствует. Конечно, если его отключить, то будет тишина совершенная. Ну, возможно, это сделано из тех соображений, чтобы не забывали отключать полный привод. Возможно, я не знаю. Но прямозубые шестерни, конечно, это есть прямозубые шестерни. Если ехать на полном приводе с более-менее высокой скоростью, 66-го раздатку будет слышно. Ну вот вы ее слышите, гул. Поэтому, кому интересно будет, будете знать, что это так. Еще раз повторюсь, на заднем приводе, конечно, раздатку не слышно совершенно. Ну все, благодарю за внимание.